Я полюбляю працувати у тыши. Тыщи. Тыщи. Ты Да почему тыщи, если там ше? Просто скажи бешеные тыщи. Понимаешь? Бешеные тыщи. Вот Працувати у тыщи. Працувати у тыщи. Я тебе сейчас а. научусь. Я бы еще знала, что я сейчас прочитала, понимаешь? Я бы сейчас настолько выматерилась просто. Это сложные слова. Нет. Это глаголы пошли. Все, что на ты, это глаголы. Так, хорошо. Працювати. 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 Что делать? Что делать? Это глагол. Можно что-то сказать, працювати. С другого наречия. Смотрите, откуда я родом, в Донбассе, туда. Если тебе что-то легче станет, ну, как в русском языке, там, я не знаю, делать, мягкий знак в конце. Mm -hmm. А это мати, это вот это признак глагола? Это, или... это да, это как оно, это суффикс ти или ты. Mm -hmm. Если в русском это ти, то в украинском либо ти, либо ты. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, в, в эстонском это ма и да, и та. Ага. Там три суффикса. Мне хочется сказать танцевать, но это совершенно же другое, да? А так и будет танцевать. Ну это, вот, тоже... это общий индоевропейский корень, потому что танцы мы в эстонском, танцы, ну, короче, mm -hmm. в всех языках, что я знаю, это везде было танц, танц, там что-то такое. Не знаю, Галя, давай читать. Едем дальше. Mm -hmm. да, хорошо. Хорошо. <связать> <таслужить> Я полюбляю працувати у Тыши. Тыщи. Тыщи. <спешит> тыщи. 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 Ну, что, тыщи. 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 Да почему щи, если там ше? Тыщи, ну потому что ша ты, там. Тыщи. тыщи. Ну просто скажи бешеные тыщи. Понимаешь? Мешанная <решили> тысяча. Okay. Вот, працювати у тысячи. Працювати у тысячи. Я тебя сейчас а... научу, все. Там главное разгон взять, как в эстонском, понимаешь? А -а -а. Что а -а -а. Да. -да. <решили> так и тут разгоняешься тысячи, так працювати у тысячи. <решили> главное разгон взять иногда в слове. Хорошо, запятая. Кстати, знаешь, как запятая будет по-эстонски? А, ты знаешь по-эстонски? По да, по-эстонски знаю, конечно. Да. А по-украински знаешь как? <с> <с> Не знаю. Кома! Да ладно, серьезно? <с> да, потому что это слово, по-моему, греческое, и в английском тоже ж кома, и кома. Ну, кома, а это кома? В английском? Да, кома, потому что это греческое, цетера, кома. Да. А? Нет, я, платить, я не буду спорить, не в курсе, не знаю. Ну потому что корень вот это вот он древний. А запята я mm -hmm. что там за пятка, я не знаю. Кома это понятно, вот. Так, ладно, вот так, менее, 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 Легше. Легше. легче. Засерединитесь Засередитесь. Я полюбляю працювати у потому бо так мне легче засоредиться. Это про меня. Это вот чисто автобинт. А, это что-нибудь типа там наслаждаться? Наслаждаться в тишине ага. света. Не-не-не-не, это когда-то тебя не туда поднесло. Более прозаичная вещь, еще более прозаичная. А зачем наслаждаться, сосредоточиться? Это сосредоточиться. Как можно наслаждаться? Чем а -а -а. это? Можно наслаждаться, Я не знаю, что такое, потому что засередитесь. Сосредоточиться, что я тебе говорю. Окей. Okay. Засередится, мне понравилось, ты как сказала. Как читаю, так и вижу. В смысле, как вижу, так и читаю. Паралитический принцип письма, да-да-да. Не, картинку. Подожди. Находиться? Что там в тишине я полюбляю? Я полюблю артишек. Ну, мне нравится, да, условно. Mm, да. Мне но нравится, да. Утично. Ну, я люблю, можно сказать, то же самое. Но. Ну, полюбляю это мелди, полюблю это. Arma. Слушать? Нет, Нет. слушать, ты, так и будет слухать. Ну, все просто. А, точняк. Не знаю, давай картинку. Да, все. Работать? Почти трудиться. Трудиться. Потому Жаль, что потрудиться, оно вообще необычно, если что. Потому что работать — это робота ты. Ну вот. Ну, видишь, не, сразу не ра, а ро, ро, Робота ты. А. То есть не от слова раб, а от слова «робот». Вот все прикол. За что я люблю украинский язык. Не от слова раб, а от слова «робот». Ну, это я, конечно, шучу. Ну, можно переводить про как «работать». Но вообще-то это «трудиться». Потому что праца – это труд, а работа – так и есть работа. Mm -hmm. Ну, то есть, okay. нюансы, да? Света? Да. Можешь кидать в меня тапком. No. Но? Просуваты. То есть, мы меняем одну букву. Просунуть куда-нибудь что-нибудь? Э, нет. Ну, no, потому что сувати, вот я не знаю, мне... <свят> ну, ты мыслишь, в принципе, логически, но не для этого слова. Потому что, смотри, тут э, ты путаешь приставку, а тут корень. Прас. Корень прас. А не приставка пра и суватый корень. Тут вот, это тоже ложный друг переводчика. И после того, когда ты отгадывала про суватый, про суватый, это ж вообще, <свят> одно слово. Кто там еще говорит, что русский язык и украинский это один язык? Вот, да вообще не один, вообще, вообще. люди ошибаетесь сильно. Вообще, очень. Не вообще. Даже не как финский и эстонский, даже вообще не так. Так, ладно, давай сразу читать. У меня даже мысли нет. У меня есть мысли просувать. Но, а, ты говоришь, что подожди, не Сдувать, высовывать, засовывать, я ж не могла тебе это самое, я ж с этой морфемой тебе еще одно слово подготовила, так что пока с этим мучайся. Да, там кошка. Я извиняюсь, у меня кошка сама стоит, она там что-то увидела на окне и весело стало. Давай ты нам прочитай, чтобы нам тоже стало весело. Нейбич? <плёк> <плёк> ты молодец. И с... Ты специально эти слова собрала вместе? Сумю, это обычные слова. Хат -нё. Хат -нё. Окей, я не буду повторять, у меня не получается. А, да, почти. А Только там йо капитально, хоть там как... это просто буквы Йо нет в украинском языке. Там два диграфа. Ага. Некий знак о и йо. Ну, как в эстонском тоже есть диграфы. Работы. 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 Угу. А, да. Я не люблю просувати. Угу. Бо цены зручно и больше oh, oh. oh. всего я учились. Вот. Поляница и полуницы. Найбільше з гатні найбільше з хатньої роботи я не люблю працювати, бо це незручно і довго. Бо ще сім з домашнього работы, домашньої не так, домашня робота это в школе. Ну, типа из бытовой работы, из угу. домашних обязанностей можно сказать. Я не люблю вот это делать, потому что это неудобно. И гладить гладить. что-нибудь. Да, это гладить. Молодец. У -у -у. Знаешь почему? Да. No. Потому что праска это утюг. А, да? Праска. Ага. Пусть будет. Лар ларчик просто открывался. Получилка, а праска, еще работать. Просуватый. Праться, что ну, то есть ты понимаешь, да? Да, да, да. Окей. Okay. Ну и вот ты хотела просувать, высовывать, засовывать, просуваты. То есть мы опять меняем букву. Там одна буква разница. А тут смотри внимательно. Прасуваты, прасуваты, просуваты. И это все надо же выговаривать вот, потому что вот, видишь, как смысл меняется. Yeah. Коля, скажи, пожалуйста, я тебя за три года общения чем-то так сильно обидела, что ли? Да. Это карма просто мне возвращается, я поняла. Так что поняли люди, не делайте -ка никому зла, а то да. вот потом будете три слова в одну букву, блин просунуть? А, я а, опять не то, подожди, я. Ну, и, и что это могло означать? Что, про просунуть? Ну, тебе при при пример? Ну, давай читать, конечно. Ну, диты. Диты, да. Ага. Да. Ну, гувалы, да. Еду валили, бочерга просувалася по Вильню. Ага, ага, именно так. Слушайте, я никогда не думала, что я стану имбористом, но я предназначаю, что на той стороне прямо людям очень весело. Особенно украиноговорящие. Вот я про что, понимаешь? Я бы еще знала, что я сейчас прочитала бы. Я бы сейчас настолько выделилась просто... Не, ну это серьезно, это очень сложно. Это сложно, потому что тут еще такие, ну это многозначное слово, но оно в русском языке похожее значение имеет. И тоже твое любимое, ты его сегодня называла. Ты раньше этим занималась, это твоя работа была. Просуватый. Ну, ты просувала, вот. Кого ты просувала? Вспоминай. Ну, год назад вспомни, вот, вот Мы с тобой кого просувала? Продвигать? Да! Просу... Я просувала кого? Ты... Да, да, ты просувала. Э, Женочи, особисти бренды. Как маркетолог, да, продюсерка. Маркетологиня, да, продюсерка. Ага. Так вот просувать это продвигать, двигаться и ну типа как-то ну, вот эти, пока вот это вот толкать, это да. Не, ну толкать это что вкат, Ну вот именно просуваться. Вот видишь, она его толкает угу. и он продвигает, двигается, просувается. продвигается туда, куда -то. А вот это вот все вот это вот это вот это что, вот это черга, вот это. я, я могла тут написать, что Светлана Колеса в, в минулому занималась опросыванием особистых брендов, и ты бы сразу угадала, ну это же буду не я. Ну, да. Потому что дети, так, ну это типа скучали, нудились, короче, по-русски, нуть вот этого вот. Ага. Тапушкатовать, тапушкатовать, это типа не коп... Подожди, стой, стой, подожди, стой. А мудиться, это нормальное слово? Мудиться, ну нудьга это. А не. Ну, Прости. да. Не принеси подвести после Тубли и прочих вот этих вот эстонских матюков, которые я записываю в особый список, чтобы снять видео. А вы подписывайтесь на канал, чтобы услышать интересные слова, которые звучат для украинца и для русского, как матюки. Подписывайтесь на канал Эстонцы в Украине. Ой, боже мой, украинцы в Эстонии! Дружба народа, все хорошо. Конечно. Так вот, дети встречали и типа шкодничали. Сейчас пожди, бушка у вас. Шалили, вот. Ну, там еще есть эти самые. Короче, вот это Ну, понятно. Ну, ма. Вот черга, черга, это очередь продвигалась, двигалась. Mm -hmm. То есть это совершенно банально. А, -а, -а вот оно что? Да. Ну ты закрутила, я тебе скажу. Потому что это было финальное, финальное. Ах, -а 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 -а. фу, да. можно да. отдохнуть? Да, Света, ты <свят> молодец, ты прошла испытание с достоинством. <свят> <свят> ты выучила сегодня еще семь новых украинских слов. Не, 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 стой я помню только час, если что, с прошлого раза. Какая ты умничка, а как же ежа ежак теперь ты никогда не забудешь, что если ежаки не И подожди, про сувати, там где сувати, везде вот это, и что там еще было про палатинтока? Нет, а сковородка. Да, да, да потому что мы в эстонском тоже похоже. Mm -hmm. но ну, так вот если вам понравилось светлана колесова oh, пытается читать а тем более понимать украинскую мову поэтому пишите в комментариях интересные такие смешные каверзные словечки на украинском языке мы попросим Цветлану еще раз прийти, не сегодня, я смотрю, она уже устала, хотя у меня там еще приготовлена куча камерных слов, мы ее отпустим к кошке, к семье, семью в дом отпустим. И подписывайтесь на канал Украинцы в Эстонии, ставьте лайки, а может дизлайки, может мы тут хреново сегодня из себя пьяных снегурочек изображали. Слушай, я тут вспотела три раза, пока считала, как побегала, да? Теперь ты меня понимаешь. Вот я сейчас примерно так учу эстонский. Вот я могу там над двумя-тремя предложениями вот так вот сидеть. И такая, а что так можно было? Mm -hmm. Серьезно, вот это вот вот, вот, вот это вот, ладно, прочитать, понять со словарем, потом это прийти еще эстонцу сказать. Да. Сказать то ладно. А, а ты пока ещё шла, вспомнил. еще забыла, как-нибудь там слова переинашила, и все, да, да, да. Да. И там же что вот этот один звук... А, блэ, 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 и все другое слово. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Мы будем еще снимать. До новых встреч, новых видео на канале Украинцы в Эстонии. С вами была Галина Гороховацкая. И... Кто? Колеса. Хоть не забыла, слава богу. Все. Здрасте. Пока. Пока.